Друзья мои, всем здравствуйте! Сегодня перед нами очередной советский усилитель. Это коробочный 0,48 84 года выпуска. В общем, в коробочный почему? Он пришел в пенопласте, он абсолютно новый, им никто не пользовался. Ну, может быть, там достали и убрали обратно. То есть он не царапанный, не битый, в общем, не разбирался, то есть он под пломбами был. Вот это я уже тут руками немножко так это. То есть внутри, само собой, никакой профилактики не было. То есть все старые электролиты стоят. Вот. И хотелось бы сказать то, что даже он при включении, во-первых, находится, кажется, в защите, но дело даже не в этом. При включении, после отработки платы задержки, ну, софт-старта, плавного старта, он жутко начинает гудеть. То есть у него такой гул стоит. Причины могут быть три. Из практики, даже из логики. Кстати, эта версия после 38-го шла, у нее 4 транзистора вот стоят, то есть это не те последующие версии эстрадного типа, которых там миллион транзисторов стоят. Они мне, кстати, никогда не нравились ни в ремонте, ни по звуку. Единственное, они только мощные и все. То есть у них шла именно опора на то, чтобы они стали мощные и практически не ломались. И то один фиг они также горят. В общем, и один фиг, они звук еще хуже с ним становится. Я вот их лоб в лоб сравнивал. В общем, два усилителя когда-то давно, и мне что-то вообще не зашел. И вообще, с электрической точки зрения, вот эта вот установка миллион транзисторов без должной схемотехнической подготовки, это бессмысленное занятие в плане для окраски звучания. Вот, то есть просто это дешевле. То есть поставить хороший мощный полупроводник стоит намного дороже, нежели натыкать мелких полупроводников. Объясню почему. Потому что эти полупроводники, они, как правило, дорогостоящие, они узкоспециализированные, и, само собой, эта мощность должна быть достигнута там площадью кристалла, в общем, определенными технологическими решениями, и главное, этот кристалл должен надежно соединяться с выводами. То есть на тот момент просто в советское время не было таких мощных транзисторов, да и сейчас они стоят бешеных денег. То есть объясню, вот допустим, транзистор дашибовский там стоит, например, там 250-300 рублей, да, ну, к примеру говорю, да, он там имеет мощность там 150 ватт. Вот, то есть для того, чтобы там сделать эстрадный усилитель, там 500 ватт, их нужно там поставить 10 штук. Вот их поставили, то есть мы 10 умножаем на 2, на 250, получаем 2500. А один транзистор, который может выдать, например, мощность там 500 ватт, может стоить, то есть у вас 2500, может стоить там 20 тысяч. 15 тысяч. То есть, само собой, никто это не будет делать, покупать эти транзисторы, и будут тыкать вот это вот коллаборацию. То есть до определенного количества транзисторов можно ставить, и в принципе без ухудшения, но то, что сделали в корвете, это все чисто, вот знаете, как сказать, для, я говорю, для того, чтобы он стал мега надежный в кавычках, в общем, но не учли культуру производства наших полупроводников и условия эксплуатации, при каких люди, бывает, эксплуатируют там чуть ли не накоротко, замыкают вывода, пролилит. Вот у меня у знакомого корвет, например, несколько раз горел. Вот, он его сам там, ну не сам делал, он его у себя там делал в городе, потом мне присылал 2 раза, и все разы он там раз 6 его палил. А потом, когда мы начали выяснять, как так получилось, что он палит, а он, знаете, что сделал? У него дома стояло несколько пар акустических систем S90, он в свое время там набрал, у него мечта детства была обложить себя вот этим старым говном, и он что сделал? Он их все вставил в параллель. То есть они 4-омные, и он их... У него, короче, стена из этих из 90 было. И получается, усилитель работал на 1 или 2, на 1 или вообще чуть там в районе меньше даже 1 Ома получалось, я посчитал. В общем, и он любил вжаривать. То есть у него частный дом, он врубал на всю, открывал окна, и у него там вся округа слушала его музыку. И в итоге вот усилитель, к сожалению, во-первых, очень много акустиков параллель. То есть, представляете, фильтр нагружен, то есть сколько реактивных Z нагружается, само собой усилитель просто не справлялся. Плюс еще старая схемотехника, старые полупроводники, и приводил к тому, что этот усилитель, блин, ну раз 6 он его точно ремонтировал. В общем, хотя, казалось бы, миллион транзисторов стоят. Ну, в общем, ладно, это уже такая, как говорится, из опыта, из практики. А вообще,
начала говорить, почему гудит трансформатор. Три причины. Первая основная причина — это сам трансформатор стоит на резиновых подложках. Здесь версия первых выпусков 48-х. Само собой, здесь, скорее всего, я не открывал. Честно, только вот открутил сейчас. Вот винтики, вот они винтики, вот видите, лежат. Только открутил. И не поднимал еще крышку, она там вот провод даже жгут не дает. Сейчас буду при вас тут все это снимать. Тут стоит очень мощный трансформатор, еще мощнее того, который стоял в 38-м. В общем, трансформатор, и само собой он стоит на резиновых специальных таких амортизаторах, и со временем эти амортизаторы просто за счет веса продавливаются, и сам трансформатор садится на корпус и начинает его в резонанс выводить. Вот, это первое как бы. Но здесь по характеру вот этого гула, звучания, скорее всего, немножко другое. Там еще два варианта. Второй вариант — это идет... В коротком замыкании находится один из усилителей законечников, либо в жутком возгуде, вот, и он просто за счет большого тока потребления, что маловероятно. И еще высокая вероятность, что одна из банок питания замкнута, либо диод пробитый, то есть где-то идет именно большое потребление из-за короткого замыкания. То есть у меня были случаи, когда и диоды пробивались, там стоят диоды, вот, пробивала один диод, и трансформатор гудел, как не знаю кто. Один раз был у меня, когда банк питания имела сопротивление вместо емкости, и он работал на эту, просто на банку питания. То есть вот именно вот три вот этих варианта — это как бы самые распространенные. Бывает такое, что коллаборация, то есть и емкости замкнутые, и усилитель выпаленный, и резинки сдавленные, то есть, как правило, оно все вместе. Но в данном случае я не знаю, что здесь. Я буду сейчас... Это чисто все. Это я тут уже руками пока разбирал. В общем, потом я буду отдельно еще записывать видео по ему, по усилителю. Так. Не люблю это делать на видео, потому что я ничего не вижу. Что там со жгутом происходит? Что там жгут? Так, из-за жгута он идет тяжело. Да, видите, один огроменный трансформатор стоит. Такой вот коробок огроменный с резинками. Даже видно, что немножко упирается. Видите, сдавленный. А экран обязательно делайте всегда, когда делаете собственные подделки, из магнитного материала. То есть из стали. В общем, что мы здесь имеем? Ну, стандартная, кстати, это, да, это стандартная питалово. Кстати, вот эта плата. Первый раз, кстати, такое вижу. Вот эта вот плата, она от 38-го, то есть он 48-й, но питалово у него идет от 38-го. Скорее всего, у него будет пониженное тоже напряжение, но за счет того, что у него снизу там стоит вот плата еще дополнительная для пар транзисторов, в общем, с предохранительной группой. То есть там еще отдельно стоит предохранительная группа внизу, да. В общем, это такая тоже переходная модель. Что-то у меня 38-й переходная модель была. Это тоже переходная. Что-то одни переходы. Но большие плюсы здесь какие? Здесь стоят уже нормальные релюхи. REN 34, что в софт-старте, что в коммутации акустики. Потому что были тоже переходные, где ставили RS9. В общем, в предыдущем видео могли видеть, там вообще другие были. По 38-му там другие. Кстати, операционники здесь стоят позолоченные, он видный, вон он 157-й. И в фазоинверторе я вижу тоже металлический. То есть это 84-й год. Видите, они выпускались параллельно. Выпускался 38-й и 48-й. То есть здесь многие модули взаимозаменяемые, в общем, и подходят и для 38-го, и для 48-го. Единственное, когда уже были не переходные модели, а какие-то фиксированные, там уже может не подходить. Почему? Потому что там цепи обратной связи. Вот здесь, например, цепи тоже, как у 38-го, вот они банки стоят. То есть, как вот тут 38-го, 85-го года стоит. Тут дело только в повышенном напряжении питания. То есть, по сути, от 38-го этот отличается только повышенным напряжением питания и дополнительной парой транзисторов. Все. Больше здесь ничего не изменено. Банки питания такие же. Еще, кстати, вот единственная вот эта банка питания тоже более высоковольтная, она, видите, уже на винтах. Вот, то есть усилитель, по сути, тот же 38-й, только мощнее. Все. Вот везет, как говорю, как утопленнику. Ладно, ну хотя бы здесь не надо будет менять реле, уже хорошо. Электролиты поменяю, сейчас посмотрю, что тут, так как усилитель никто не лазил, не копал, и главное еще плюс, платы не лакированные. Это вообще-то супер, просто супер. Только почему тут здесь вот текстолитик тоненький какой-то, ну или так кажется. Нет, такой же, просто отрезан неровно. Вот, или утоньшение вот здесь вот идет, непонятно. Ну, видно наш текстолит.
Ладно, буду сейчас ковырять, кстати, резинки. Резинки нет. Резинки нормальные здесь. Резинки отличные прям. Супер резинки, кстати, нет. Резинки нифига не продавлены, не перетянуты. Короче, в общем, либо короткое замыкание, в общем, в чем я сильно надеюсь, либо выбит один из каналов. В коротком замыкании один из каналов. Где-то большой ток потребления идет. Ну, конечно, отводы здесь прям вот эти вот мне нравятся, которые вот с двумя уже шли, как в 88, мне вообще не нравится. Лучше вот такая вот дура одна, чем вот эти вот две штуки. Хотя, как посмотреть, там уже типа как двойное моно идет. Ну, ладно, тут уже луч 4703, 134. Кстати, луч, как его называют, 84 год. Ну, здесь хоть год соответствует. Кстати, трансформатор очень мощный, очень хороший. Ватт, наверное, лет 400-500, наверное, то есть, ну, 400, наверное, есть. 400, 350, вот так вот где-то ватт, 400. Точно есть. Ладно, буду заканчивать видео. В принципе, вот только хотел вот сказать, что он коробочный. В общем, что он новый, никто в него не лазил. Он в пенопластовом таком боксе огроменном приехал и в коробке. Ну, коробок дряхлый, я его сразу выкинул. А вот пенопластовый бокс я оставил. Там специальные кармашки в этом, а потом фото залью. В общем, как это все выглядело. Ну, в общем, короче, интересный вариант. Такой 38-й, только на максимумах, как говорится. Ладно, подписывайтесь обязательно на канал, пишите свои комментарии. Всего доброго.